Вітаю! З вами знову я, Андрій Гардашніков, і програма Наше здоров'я. І ми приготували для вас багато нових цікавих тем. Як грамотно хворіти на грип поради фахівців. Голко-рефлексотерапія. Чим володіють китайці, а ми лише навчаємось. Практологічні хвороби. Нові методики лікування. Зарядка для ледачих. Допомога без усяких пігулок у вісцеральній терапії. З чим у нас асоціюється зима? С Новым Роком, с Ялиночкой и, конечно, с гриппом. И не будет зайвом згадати. Що треба робити, якщо вже захворіли на грип? Грип відомий людськості багато сторіч. Перша задокументована епідемія трапилась у 1580 році. А наукове вивчення цієї теми стартувало з 1933 дев'ятсот Цього року грип, слава Богу, не такий і лютий, але лікувати його треба вчасно і правильно. Многії люди недооцінюють тяжкість стану, і цю епідемію вважають достаточно банальною. Ну насправді виходить ситуація, що навіть можуть і уміряти гріпа. поэтому эта тема является достаточно актуальной и в медицине, и для населения. Уточнимо для початку, как разъяснить симптомы гриппу та звичайного ОРВИ. Респираторные, аденовирусные, риновирусные инфекции, они более легкие, более легко протекают, и симптомы у них легкие. Грипп – это более тяжелое и острое заболевание. Здесь температура намного выше, 39-40. При обычных вирусных инфекциях она может 38, может выше не подниматься. Выраженные симптомы интоксикации, то есть... Головні болі, мишечні болі, ломота в суставах, в тілі – це признаки інтоксикації. При грипі вони виражені. І головні болі, і радіація, яка характерна, лобні дуги, тобто надглазами, болі в глазних яблоках. Якщо вірус заявив про себе ввечері і треба терміново починати лікування самостійно, спокійно робимо перші прості кроки. Нужно прийняти жаропоніжаючі препарати. В залежності від вірусу, в залежності від стану, це можуть бути будь-які. любые комплексные препараты, колдрекс, парацетамол, э, препараты, которые немножко снимут эти симптомы, облегчат. А потом можно вызвать, обратиться в скорую помощь или принять, если дома есть противовирусные препараты. Або народный вариант. Жаропонижающий липовый чай, малиновый чай, то есть, то есть, которые убирают симптомы интоксикации и снижают температуру, потому что это одни из самых опасных симптомов. А дальше, конечно, обратиться к врачу, потому что могут быть такие грозные осложнения, как при гриппе. Это менингит, пневмония, которые требуют обязательного осмотра специалиста. Наступный важливый момент – точно выяснить природу грипозных ускладнений. Если же температура сохраняется больше пяти дней и держится в максимальных цифрах, то есть высоких 39-40 градусов, э, сохраняются головные боли, это говорит об появлении осложнений. Головные боли могут быть – это признаки минингита, очень опасного заболевания, то есть воспаления мозговой оболочки мозга, поэтому требует обязательно консультации врача. Вирусный менингит они тяжелые по своей клинике, на первом месте среди осложнений все-таки остается пневмония. Она вирусная пневмония. И в чаще своих случаев то есть протекает тоже тяжело. Это кашель. Кашель может быть с мокротой, гнойной, мокротой с кровью. То есть тяжелый приступообразный кашель. Может быть редкий кашель. Чем опасна коварная пневмония при гриппе? То есть тем, что она может маскироваться, про такие скрытые симптомы заболевания быть. Ну и могут быть, то есть для детей раннего возраста и для пожилых людей это обострение всех хронических заболеваний. Багато кто не идет с гриппом до поликлиники, потому что лекается, возможно, вчерах под кабинетами. Але в период гриппозного подъема в поликлиниках действует особый режим приема. В предэпидемический сезон, когда люди начинают заболевать, мы в поликлиниках в каждой поликлинике в своей выделяем кабинеты отдельные, которые работают только с температурой больными. Это, как правило, отдельный вход и никаких вопросов, кроме консультации специалиста по поводу гриппа, там не решается. То есть людям даются рекомендации по поводу лечения первичного, и дальше этих людей, в принципе, возвращают домой. Никаких там дополнительных обследований, если они не нужны, не проводятся. Поэтому пусть люди не пугаются, если есть необходимость обратиться в поликлинику, они боятся очередей, даже в ситуации эпидемии, это формируется отдельными потоками, иногда это несколько врачей, которые параллельно ведут прием. В период лікування гриппу та ОРВИ обовязково дотримуйте с наступных правил. Если человек заболел, нужно оставаться дома и ограничить контакт с домашними. Прежде всего, а, э, это должна быть отдельная комната. Комната должна хорошо проветриваться, должна быть влажная уборка, потому что э, влага, воздух и свет ⁇ это те три э, компонента, при которых вирус гриппа погибает. Поэтому это одно из моментов профилактики. Конечно, мытье рук, э, ношение масок. І прийом противовірусних препаратів. Продовжуємо досліджувати методи нетрадиційної медицини. Цього разу це буде голкорефлексотерапія. І що це за лікування, я вже готовий випробувати на собі, а наша знімальна група буде фіксувати цей процес. Око-рефлексотерапія – око -рефлексотерапія, старовинний метод лікування. Хоча і тепер у 21-му сторіччі справжніх досвідчених фахівців з цієї теми, принаймні у нашій країні, замало. Тому спілкуємось с Людмилою Масалітіною у фізіотерапевтичному відділенні обласної лікарні, яке спеціалізується саме на так называемых нетрадиционных методах лікування. У нашего пациента имеется остеохондроз шейного и грудного отдела позвоночника. Для лечения мы используем використовуємо... Одноразовые иглы с серебряным напылением. Серебро является одним из компонентов лечения в том плане, что помогает снять воспалительный процесс. Окрім хребта, нашему пациенту вставляются ликувальные голышки и на вухо. Ух является проекцией картой наших внутренних и наружных органов. Используется шейный и грудной отдел позвоночника и точка шейнмэнь. Теперь в течение 20 минут больной будет у нас лежать. Затем иголки снимаются. И следующая процедура проходит через сутки. Если больной заснет за эти 20 минут? Значит, когда иголки снимаются, он просыпается, но если под иголками больной засыпает, значит эффект, от лечения будет намного выше. То есть пошла сразу пошла седативная терапия. О, это даже хорошо. Это великолепно. Какими вообще быть интервалы между сеансами голкорефлексотерапии? Процедура проводится ежедневно, но в индивидуальном порядке это может быть и через день, и через два. Длительность сеанса при седативной методике идет от 20 минут, но может быть продолжаться до полутора часов и даже до суток в отдельных случаях. В особо тяжелых случаях рефлексотерапия проводится и два раза в день. На сеансы до этого кабинета приходят хвори с многих отделений областной лекарни. Это неврологическое отделение, эндокринологическое отделение, кардиология, травматология нейрохирургии. Проти для голкорефлексотерапии теж треба добре пам'ятати. Это острые инфекционные заболевания, температурящие больные, кахексия у больных, тяжелые формы анемии, онкопатология, инфаркт миокарда в первые шесть месяцев после начала заболевания, туберкулез. У голкорефлексотерапии есть методики двух основных направлений седативные, то есть заспокиловые, и У ослабленных больных с нарушением энергетической целостности проводятся тонизирующие методики. Они восстанавливают энергетический запас организма. Значит, эти методики проводятся от 5 до 10 минут. И количество игл в таких сеансах... Ну, до 5-7 до штук. Тонизирующая методика. Очень хорошо идут аритмии, потому что они идут с недостаточностью меридиана сердца. И для того, чтобы сделать коррекцию, необходимо провести ряд манипуляций на тонизацию меридиана сердца. Разъяснимо, что такое меридианы сердца, або інших органов. Имеется совокупность акупунктурных точек, которые составляют определенные направления меридианы. Меридиан сердца, почек, перикарда, толстого кишечника, тонкого кишечника, мочевого пузыря, желчного пузыря. Людмила Масалітіна стверджує, что требуется не меньше 15-20 років, чтобы фахівець з с мав имел технику лечения. А вот попытки самодіяльності в этой теме могут даже и до летальних випадків привести. «Может просто человек умереть. Есть ряд точек опасных которые могут вызвать остановку сердца, остановку дыхания. Сочетание точек, которые тоже могут вызвать ну, необратимые процессы в организме. Это... Раз і все. Это очень метод. Зрештою, час сеансу завершено. Наш ведучий ось-ось повернеться до виконання робочих обов'язків. Так, тепер я знаю, що таке іглорефлексотерапія. Трошечки воно є боляче. Відчуваєш, поки його роблять, що трошечки німіє шкіра, але ось зараз декілька секунд чи хвилина пройшла і відчуваю, що можу ворушити руками та ногами. Резюмуємо, при яких діагнозах метод голку рефлексотерапії є найбільш ефективним. Це невріти ліцевого нерва, остеохондрози, артрози тазобедрених суставах прекрасно йдуть, артрози колінних суставах добре йдуть. Хороші дуже методики існують на бронхіальну астму. Значит, методика включает небольшое количество игл, но там идет большая длительность процедур. Там до 20-25 процедур идет на курс лечения. Но эффекты очень хорошие. Язвенная болезнь прекрасно идет на иглотерапии. Я такие заболевания, за которыми мы соромимся обратиться к лекарю. В частности, проктологические. Але даремно, чому треба відкинути зайві комплекси в цій темі? Ви дізнаєтесь з наступного сюжету. По перше, саму тему практологічного лікування пересічні українці сприймають через призму досить застарілих стереотипів. Ну, практологія це одна із отраслей гастроентерології як науки в общем, яка включає в себе і хірургію пищеварительного тракта, і хірургію ободочної кишки, это і періанальної області, анального канала. Тобто нельзя пугаться слова проктология вообще, потому что у некоторых людей само слово проктология и проктолог вызывают какой-то непомерный ужас, что в принципе как бы заставляет людей не идти к доктору, а искать какие-то альтернативные пути лечения заболеваний, которые в принципе на ранних стадиях, особенно что касается нашей специальности, лечится очень, скажем так, легко. быстро, без услажнень, не обов'язково навіть хірургічним путям. Між тим, кожний другий відчуває інколи проблеми саме з цією зоною, тому важливо знати симптоми явної патології, з якою слід звертатись до лікаря. Виділення крові, особливо хочу на виділення слизи при дефекации. Это порушення стула в той чи иной мере, то есть как запоры, так и поносы, это ложные позывы на дефекацию, это боли, повышение температуры тела. То есть это может свидетельствовать как о серьезных, скажем так, заболеваниях обычных соматических, так и о онкопатологии. Парой достаточно обіцятися вовремя і збіжать навіть таких заболівань, як рак прямої кішки. До речі, практилогічне відділення обласної лікарні одне з найстаріших на Україні. Організоване воно ще у 1977 році, і з того часу фактично працює в постійному напруженому режимі. Скажем, так в режимі непреривному і практично, практично круглосуточному. круглосутичним, тобто, лежат больные, есть персонал, есть дежурные врачи. Прием у нас ведется как в отделении, так и в поликлинике областной больницы. Для этого надо просто собраться с мыслями, желательно подготовить кишечник и прийти на осмотр. Часто, особенно в отдаленных районах области, люди втрачают на сильнейший ресурс час и поступают сюда уже с серьезными ускладнениями. Приехал я сюда из Новомиргорода, а -100%. так я лечимся сразу там, трошки невдачно. Так, я приїхав вже сюди, тому що виходу вже не було. І жалію, що не приїхав сюди раніше. Тут працюють спеціалісти. Щодо технології лікування в цій сфері, вони за останній час теж суттєво змінились. По-перше, що стосується консервативного лікування, з'являються нові средства, нові препарати. Всі дається вибір. но ровно настолько, насколько это не опасно для его здоровья. То есть можно пробовать лечить консервативно, можно оперировать. То есть если человек боится этой операции, мы никогда никого не хватаем, скажем так, не привязываем его к койке или к операционному столу и не оперируем. Этого бояться не надо. Но в любой, любой наш доктор скажет всегда, что да, тут показано оперативное лечение. У нас в принципе... Человек может получить весь спектр и мини-инвазивной хирургии тоже. При желании пациента можно тоже такие же вмешательства проводить и у нас в отделении. Это как латексное лигирование, это коагуляция геморроидальных узлов. Это мини-инвазивное лечение трещин, то есть иссечение по возможности, скажем так, подместной анестезией или полуконсервативными методами, когда трещина обрабатывается специальным аппаратом, в дальнейшем она долечивается консервативно. Треба знать, что иногда практологические заболевания возникают как реакция на антибиотики. Это псевдомембранозный калит, который возникает на фоне приема антибиотиков без прикрытия, без пробиотиков. Значит, как бы самый простой их механизм развивается на том, что люди принимают антибиотики, и антибиотики убивают полезную микрофлору кишечника. На фоне полезной микрофлоры начинает расти патогенная флора. Выглядит это вот таким образом. Вот такие вот белесоватые мембраны, которые образуются на слизистой кишечника, проявляют себя частым жидким стулом, обезвоживанием, Висока температура, дуже важке заболівання, лечиться очень тяжело. Нагадуємо, що для глядачів нашої програми є додаткова можливість задати питання фахівцям медикам, в тому числі і по проблемам практології. Звертайтесь на електронну пошту цівдокторsobр.не Методика м'якої мануальної терапії остеопатії викликала величезний інтерес. Питань цього приводу на електронну пошту програми Наше здоров'я не дійшло більш за все. Тож на прохання глядачів розповідаємо, як піддаються корекції внутрішні органи людини у відповідності з саме таким методом. Сьогодні я вам покажу вісцеральні техніки в остеопатії. Що таке вісцера? Вісцера по латині це внутрішній внутрішні, внутрішні органи. внутрішні органи малого таза, внутрішні органи брюшної полості. внутренние органы грудной клетки. Как работает остеопатия с этими органами? В чем прелесть работы остеопатии? Работа идет очень мягко, очень корректно. Какими есть показания для проведения данной терапии? Различные застойные процессы, различные посттравматические состояния. Или это эмоциональная травма, или это физическая травма далее я буду рассказывать, либо это, скажем, восстановительный период, в частности, после родов у женщин. Восстановление структур живота, и это как и физиологически, и эстетически. Также сама работа с органами малого таза, устранение застойных процессов. Это очень важный момент в жизнедеятельности человека. Проти показань для таких сеансів теж чимало. Острі розпалітельні процеси, спонтанне кровотечення, мочекаміна, желчекамна болезнь, опухолі, онкологія і кардіостимулятори. Якщо ви маєте на руках заздалегідь зроблене обстеження ОЗІ та медиків фахівців, можете розпочинати. Жовчний пузир є сірим кардиналом брюшної полості. От его работы зависит работа всего желудочно-кишечного тракта. Вот такими вот мягкими движениями, очень аккуратными, вот так вот производится работа с коррекцией функций. Случилась ли это психологическая травма? Может быть это испух, может быть это стресс. И человек сжался, зажался. Обычно сжатие происходит по двум типам, по мужскому и по женскому. Когда мужчина пугается, у него э, зажимается верхняя часть живота, желудок. А у женщины низ живота зажимается. Либо это травма, может быть после аварии, может быть удар, может быть падение. Происходит удар, и энергия удара остается в теле. Боли уходят, и начинаются, скажем, эти все застойные процессы и нарушение работы функций органов. И они косвенно, постепенно, с годами, со временем приводят к тому, к тому или иному диагнозу. И вот восстановление нормального состояния, восстановление обменных процессов, восстановление э, э, кровотока, э, артериального, венозного, э, восстановление лимфотока. Это способствует хорошему, у, у, улучшает обменные процессы, и наш организм работает более качественно. Применяется эта техника и при опущении некоторых органов. В Киевской Руси, в любой деревне или в любом городе, была бабка-повитуха, которая, что она выполняла? Она после травм, после, э, после каких-то, скажем так, неприятностей, поднятия тяжести или что-то происходило с людьми, после родов. Что бабушка делала? Возьмем пример после родов. Бабушка повитуха, обязательно правильно э, правила живот э, родившей женщине, ставила таз на место, а ребеночка купали в травах, купали в травах, обвязывали головочку платочком и постепенно ставили косточки черепа на место. Отрабатываем область поджелудочной железы. Вот. Сейчас мы наши людочки сделаем красивый животик, чтобы он работал хорошо. Когда уходит этот спазм, когда уходят эти отеки, когда работает живот в нормальном ритме, то улучшаются обменные процессы, улучшается качественно. В каком отношении? Э, качественно начинает работать кишечник. А кишечник <клых> ⁇ это и цвет лица, и качественное состояние жизни. Не зря в царской России э, дама перед балами делали чистку кишечника, и поэтому они могли практически всю ночь напролет танцевать. Вот, сейчас мы сигмовидную кишку вот потихонечку сейчас мы доходим животик еще чуть-чуть и подойдем к килиоцикальному клапану. Этот клапан находится как раз на границе между толстым и тонким кишечником. И от его работы зависит работа всего кишечника. И есть маленький секрет. От работы этого клапана для э, господ косметологов есть э, э, такой нюанс. Как работает элицикальный клапан, так будет целлюлит или не будет целлюлита. Мы прошли большой круг, сейчас мы отработаем малый круг. Так же само бабушки и на Руси <coughs> выполняли поднятие органов, опущение желудка, опущение э, матки, опущение почек. Как это происходит? Мы своими мягкими движениями заставляем связочку расслабиться. И почка вроде бы как потихонечку опускается. И есть вторая фаза у связки. Она начинает сокращаться. И вот когда мы дошли до конца сокращения, почечка, связочка ее подтягивает. И может быть она не станет в анатомическое положение, но она станет в более-менее нормальное положение. И орган станет нормально функционировать. Уйдут отеки, уйдет э, застойный процесс. И естественно качественно улучшится состояние организма. Работа с диафрагмой. Если э, произошла, допустим, травма, заблокировались ножки диафрагмы. Что такое диафрагма? Диафрагма это купол, это середина между верхом и низом. Это качественная работа и всей брюшной полости, и грудной клетки. Если диафрагма в спазме, то нету экскурсии легких. Нету экскурсии легких, нету кислородного обмена. Опять-таки нарушается обмен веществ. И поэтому мы сейчас поработаем с ножками диафрагмы. Сейчас обратите внимание на пупочек. Сейчас как он начнет двигаться, и животик потихонечку начнет подниматься вверх. Многие проблемы уходят, когда человек чувствует себя свободно, комфортно, когда у него Хорошо и спокойно в душе внутри, то у него спокойно и комфортно будет и снаружи. То есть, по закону физики, по закону сообщающихся сосудов. И теперь мы <coughs> обратимся к одной из самых старых техник работы с пупком. Пупок в народе называют золотником. То есть мы здесь восстанавливаем венозное и, и, и артериальное скажем, кровоснабжение брюшной полости. Сейчас я покажу, как он потихонечку, постепенно, вот мы работаем в складочке. Это называется зарядка для ленивых. Мы сейчас включаем мышцы пресса, и животик начинает сам потихонечку вот-вот-вот-вот-вот-вот вот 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 подтягиваться и уменьшаться в размерах. Он становится красивенький и упругенький. Розказуйте, людочка, ваше состояние, ощущения. Эксклюзивные какие-то чувства тепла і комфорту. Дивіться в наступній програмі: «Відкрите серце, де знайти підтримку віл позитивним людям в нашому регіоні. Що таке метод кривавої склянки? Інсульти, перша допомога та можливі схеми лікування.